Народ спрашивает, где я пропал. Нет, народ, нигде я не пропал. Куда денешься уже с подводной лодки? Никуда. Просто на улице плохая погода. И вот сегодня, например, ветер 9 метров в секунду. Ну, на сайтах 7, на некоторых 14. Ну, берем серединку 9 метров. Крупа идет. Вообще, я когда приехал, шел дождь. Не знаю, в принципе, как я машину открою потом или не открою. На мне, он на костюме даже уже, я льдом покрылся. Съемки вести просто ну нереально, потому что ветер сильный. Технически я не могу, у меня нету микрофона такого, который ветер бы подавлял. Поэтому сегодня будет такое немое кино. По возможности сейчас я расскажу, что вы увидите на моем канале на зимних рыбалках. Сразу для тех, кто будет ждать вот таких карпов, вот Вовчик мне сегодня прислал вот такую фоточку. Я на платнике не езжу, буду рыбачить на Южном Буге. Здесь таких монстров, ну, поймать это, ну, я не знаю. Короче, я не хочу вам показывать такие фильмы, там 25 минут кино, а в конце сказать вам, пацаны, блин, сегодня плохая погода, не мой день, ничего не поймал. Нет, на моем канале вы будете постоянно смотреть моих видео, как я тягаю окуней. Да, мелких, вот таких возможно. Когда клев вообще будет хреновый, вот таких буду ловить. Но буду ловить, вам расскажу о своих снастях, о своих приспособах, санки, манки, там ящики, какие ящики взять, какие не взять, бур, пешня, насадки всякие, удочки, балалайки, малалайки. Все это буду по ходу рассказывать, показывать. В одном видео это все я не скажу. Просто, ребята, скоро погода, я надеюсь, наладится. Жерлички поставим. Вряд ли мы что-то на них поймаем, но мы их будем ставить. Ребята, вот так все будет. Планов много, что вам показать. Ну как, не то что показать, но многие это все знают. Просто поделиться для тех, кто еще не знает. Показать действительно вот эти проводочки, как я делаю там. Ну не знаю, ну просто народу что-то показать. Рассказать, что не бывает плохой погоды. Вот видите, никого почти не. Ну там, блин, на пальцах одной руки можно посчитать, сколько народа сегодня на водоеме. Я один из них. Не бывает плохой погоды. Вот вам доказательство. Минус 23. У меня еще не было таких костюмов. И я сидел, даже не мерз, наслаждался. В каких-то китайских сапожках там, блин, ребята, нету плохой погоды для рыбака. Есть просто отмазки. А для меня, чтобы вам показать, просто вот есть ветер, который просто не дает показать вам свои чистые эмоции, свои ощущения даже на этом маленьком пиписечном окуне. Все, ребята, немножко посмотрите, как сегодняшняя рыбалочка прошлась. Не теряюсь я. До скорых встреч, подписывайтесь на мой канал, ставим лайки. Будет все классно.